11 червня на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради прийнято нові тарифи на перевезення пасажирів в громадському транспорті. Вже з 19 червня вартість проїзду збільшиться на 25-50 копійок в залежності від маршруту. Як до цього рішення ставляться Дніпродзержинці? Та як, на їх думку, має змінитися якість громадського транспорту? Негативно. Чому? Ну тому що мені сліво кататися двома маршрутками на роботу. Четверка їжджу, а потім 23-й. Ну, во-первых, зарплаты не позволяют того, что сколько стоит маршрут. Я понимаю, что им бензин, да, оплачивается солярка, все это как бы им за насчет. Ну, нам это не нас это не спасает. Ну, чтобы чаще ходили, потому что четверки у нас допустим в тупике садятся на четверки, стоишь по два, по три часа, короче, по полтора, это точно как бы стоишь. Как бы то, чтобы чаще ездили, чтобы не грубили для начала, потому что они грубят хорошо грубят, короче. Ну, а так, в принципе, в принципе нормально. Но только, чтобы, я же говорю, чтобы ездили. Потому что на работу выходишь пол седьмого, приезжаешь начало девятого. Нормально отношусь. Бензин подорожал на 50%. А за что ж тогда ездить и работать людям? Вы знаете, я не очень часто езжу общественным транспортом, поэтому я думаю, что качество там не очень хорошее. Хотелось бы, чтобы это было муниципальное, одинаковое все и одинаковые цены. И цены в зависимости, вы знаете, в зависимости от маршрута. Как вот за границей проехал одну остановку, заплатил рубль, проехал до конца, заплатил 5 рублей. Я думаю, что должно быть так. Зарплата, извините, не повышается, а транспорт дорожает, точно так же, как и все остальное. Так что я к этому отношусь очень отрицательно. А вы... У меня дети ездят в школу, то выходит очень, очень много. Вот в это в неделю. Да. 20 гривен. А считайте, вот 4 недели по 20 гривен. Это очень дорого выходит. Тем более я мать-одиночка, у меня двое детей. Так что мне очень тяжело. Ну, я бы хотела, чтобы хотя бы качество соответствовало нормальное. Нормально ездили маршрутки, не было вот этих вот давок, потому что дети залезть утром в маршрутку вообще просто не могут. И чтобы ходили вовремя, потому что действительно стоишь на остановке, соберется целая толпа, а маршрутки нет. Очень плохо, конечно. Можно, чтобы они ходили пешком, но в районе Авроры они ходят, учатся в 36-ю школу. Я живу в районе 9-й больницы. И там очень сложный перекресток. Я просто очень переживаю. Так они выходят возле фиалки, перешли там дорогу, там учителя их встречают. И мне выгоднее, чтобы они ездили на маршрутке. Так это неудивительно. Оно все время дорожало. Немножечко будет дороже. Я пенсионер, я на этом я, Конечно, плохо отношусь, Ну как хорошо можно относиться к подорожаниям. Потому что нет зарплаты у людей, потому что пенсии никакие. Я вот четверка езжу конкретно, да, трамваем. Ну, очень плохо ездит. Очень плохо. Трамваи часто ломаются. Хотелось бы, чтобы эта власть уже, как она там строит, я ей очень доверяю, если честно. Вот, ну, пусть будет подорожание там какое-то немножко. Я вот понимаю, сочувствую, вот это. хочется, чтобы вот, ну, поднялась страна. Во-первых, некоторые маршрутные такси набиваются сначала на конечной остановке до потери, до потери места. А потом уже по пути Куда влазить? Уже влезть некуда. Вот поэтому я считаю, что будет качество, пускай немного поднимут цены. Но таким нахрапом брать нагло, то извините. Иногда от водителей и грубость услышишь, и ну, нетактичное поведение водителя. Поэтому я считаю, что надо повышать культуру общения и с пассажирами, и пассажирам, естественно, повышать э, качество отношения э, перевозчиком. Конечно, это дорого все. Раньше такого не было. Раньше трамвай 3 копейки стоил, 30 копеек. А дальше я уже не помню. меня а сейчас такая цена. Я не езжу общественным транспортом, поэтому мне как бы сложно что-либо сориентироваться в отношении. То есть, ну, наверное, по отношению к другим гражданам, наверное, это, скажем так, накладно. Особенно в наше время. Я считаю, что все-таки надо удержать свои желания по поводу заработка нашим коммерсантам. Это мое мнение. Спасибо. Я отрицательно. Ну, по той простой причине, что никаких добавок, никаких прибудков у людей больше нет. Кроме как удержания, больше мы ничего не видим. И, и графики не соответствуют действительности, потому что люди собираются по вечерам с работы, уйма людей на площади, вы же знаете, вот и чистота салона, и все слава богу пенсионерка, я очень мало езжу, вот и слава богу. Естественно, что меня не устраивают новые цены, однако э, в силу определенных обстоятельств, наверное, и водители, может быть, в какой-то степени нужно понимать, э, поскольку у них э, Наверное, и ремонтные затраты увеличиваются, расходы, и, по всей вероятности, сношенные авто, мобильные, так, в парк транспорта. Ну, не знаю. Конечно, придется, наверное, больше ходить пешком. Исключительно хотелось бы, чтобы транспорт был э, цивилизованным, вот незаполненные маршрутки были, чтобы все люди, которые входят в маршрутное такси, э, садились, никто не стал над головой, потому что это ужасно, э, будем говорить, и неудобно, и, в общем-то, и опасно для тех, которые э, не сидят. Вот. Конечно, транспортный парк нашего города оставляет намного э, желать лучшего, поскольку э, видим старые автобусы, старые микроавтобусы. И еще, вы знаете, как обычный обыватель, э, приношу, так сказать, э, возмущение от людей, которые живут вот в домах, э, расположенных в непосредственной близости от остановок. Вот эти тормозные моменты, которые просто людям пожилого возраста, и там, где маленькие детки, не дают нормально существовать. Даже э, пластиковые окна, евроокна, и те, этот шум не могут, так сказать, уменьшить, уничтожить. Это, конечно, полнейшее такое безобразие, поэтому автотранспортники хотели, хотелось бы, чтобы на это тоже обращали внимание. Мне как бы ну, все равно. Ну, я не знаю. Ну, я на каждый день не езжу, мне как бы ну, не надо на это тратиться деньги. Пешком хожу и нормально. Мало приятно, потому что зарплата не соответствует качеству. Я не должна ехать с в Четверо десятки ежеутренние. Ну, я нормально отношусь. И так держали у нас, слава богу, маршрутки 25, рубль, гривна 75 держалась вот до сих пор. Это затраты на топливо какое дорогое, запчасти у них, амортизация. Я нормально отношусь, да, не хотелось бы переплачивать лишние деньги, но это естественно, это нормально. Поэтому они тоже люди, им надо работать. Не набивать маршрутки людьми. Это ужас. Больше, пусть будет больше автобусов, пусть там на 2-3 на единицы больше. Но людей не как селедки, особенно в летнюю жару, это ужасно. Вы знаете, очень зря. Потому что я не знаю, все очень далеко расположено. Все люди ходят. Мне вот лично тяжело, когда я близкие расстояния ездить уже ну, куда дороже, мне кажется. Мне кажется, что лучше просто, просто чаще ездили автобусы и маршрутки. Даже не знаю, как я отношусь. В принципе, нормально, потому что ну, подорожал же, бензин. Ну, как бы, мое мнение, ну, это, по-моему, нормально. Ну, я не так много, я сейчас в декрете, муж больше на работу ездит. Ну-ка, ну, к, ну где то полмесяца, 15 дней где-то ездит вот, в месяц. Гривен 6 получается в день. Вот сегодня был, например, случай в транспорте. Да, э, женщина возмущалась, что ребенка не хотел водитель вести. Потому что ребенок, ну, очевидно, что ребенок старше 7 лет был, как бы, ну, и ну, была неприятная ситуация, водитель очень корректно себя повел, что мне очень понравилось. Как бы, желательно, чтобы такие водители были все. Ну, насколько я знаю, что в Днепропетровске уже подорожал, поэтому, в принципе, многие маршрутчики отказываются ездить. Я знаю, что очереди из-за этого, в принципе, влияют. Ну, в принципе, их тоже можно понять. Но, конечно, отношусь к этому не сильно хорошо, потому что, естественно, езжу каждый день на работу и какие-то денежные затраты. Если станет дороже, то, естественно, придется больше тратить. Я лично, как потребитель, конечно же, негодую, но это не потому, что вот вот дорожает. То, что дорожает, это понятно, оно актуально, потому что цены дорожают везде и всюду. Меня больше бесит, что у нас не поднимается зарплаты при этом. Я вам скажу так, у меня брат долго проработал на маршруте, и я знаю, как зарабатываются деньги именно вот маршрутчикам. Мне их очень жаль, мне искренне их жаль. То есть там даже спасибо не услышишь, там то пошлют, то так. Все не так, людям все, все не нравится. А кто-то вот подумал ну, о самих маршрутчиках. А им спасибо за то, что они вообще нас возят искренне. Я вот, я говорю, я считаю, что вот просто как маршрутчики, ну, мне их последний год уже жалко. Они давно уже должны были бы поднять цены. Искренне. На самом деле просто хотелось бы услышать спасибо иногда, потому что когда ты выходишь в маршрутке, говоришь спасибо. В виде молчания. как бы иногда хочется услышать просто спасибо в ответ, может быть, даже так. Ну а качество обслуживания единственное, что может быть пускай маршрутки станут немножко чище. А так, чище, что, да, например, вот Вот да. единственный момент. А так, в принципе, все то же самое устраивает. Ну, а то, что как мы ездили вот так, вот так мы будем ездить. По большому счету, да. Пока если люди сами будут вот так вот набиваться в маршрутке, мы так и будем ездить.